привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку традиційно найкращий астролог України і всього світу Влад Рос. Вітаю, Владе! Так, да, дорогі друзі, ставте лайки, подобайки, нравики, і це все вам в карму, будете в Да? Ну, а ми вас всіх любимо, да? і ви, як завжди, будете знаходитися на тихій території, в тихому гані. Так, Влада, в нас, слава силам тихо, але Так як ви говорили, кінець серпня, початок вересня для України став невтішним, адже ворог лютує, ворог завдає ударів по всім містам України. Страждають і Дніпро, і Харків постраждали, Суми, Запоріжжя, Полтава. Скажіть, будь ласка, що кажуть зірки? Чи на найближчий тиждень ще плануються такі руйнування міст і чи будуть влучання? А Сразу скажу, что сейчас наметилась такая тенденция а, у этих а, ублюдков из Российской Федерации, что московитян, да, что они, короче, нажираются, на, на, напиваются в пятницу, а в субботу они начинают трезветь, а в воскресенье на них что-то находит и начинают они стрелять. Короче, самые опасные дни в ближайшее время, в ближайшую неделю, это воскресенье, понедельник, вторник. В понедельник, видно, их мама родила, вторник – это день Марса, кто не знает так и переводится по-английски и на других латинских языках Марс, да, то есть День Марса. Вот. И получается вот такая вот ситуация, что начало каждой недели, в ближайший месяц, будет довольно-таки сложным, трудным, с преодолениями, с бомбардировками. Ну а пятница, суббота, наверное, будет самой безопасной. Угу. Вот. Поэтому я бы так сказал, начиная с середины недели до субботы более-менее спокойно а с конца недели, где-то с воскресенья по вторник, в ближайшее время нас будут бомбить, штормить, нещадно уничтожать. Ну, чего стоит того, что происходит в Харькове, уже начали лететь по нему что-то новое, новых, новых какой-то абсолютно ну, ноу-хау, да, летит, короче, ракета, начиненная бомба и просто по зданиям. Ну, а в понедельник просто по Киеву был, была опущена впервые ракета С-400, Которая, знаете, имеет какую-то точность: 200-300 метров. Понимаете, в чем дело? То есть э, они уже просто начали лупить по домам. Это начинается геноцид абсолютно против гражданского населения. Ну, и вы же понимаете: уничтожение подъезда в Харькове, уничтожение значит, э, непонятно каких целей в Киеве, в Одессе, э, в других городах. Ну, все это может продолжаться в ближайшее время. Кажуть, що ворог планує ударяти, якщо у них дійсно, до речі, ви говорили про цін, про це нове озброєння, яке будуть застосовувати, виказали в, в одному з ефірів. Але чи має ворог на меті вдарити по урядовим кварталам е, там, де знаходяться центри прийняття рішень? Ну він туди все время питається ударить бити, ну, То просто там у нас стоїть надежний патріот, конкретна установка. І вона... отбивая все, что летит на Верховную Раду, на Грушевского, на Хрещатик. Там все отбивается просто, дорогие друзья. Они давно хотели, они мечтают уничтожить Хрещатик, это самое, Банковую, уничтожить, значит, Верховную Раду. Но у нас сильно там все-таки выстроена настолько мощная оборона, что они решили затопить таким образом Киев. Но могу вам сказать, инсайд, уже установка подобна и, значит... На сівер Києва, вижкарсквижкближки Вишгород, вишгороду, да, і ті будь-яку все, що летить на наше Київське море. Да. Поэтому ніякого підтоплення, затоплення Києва не притвідеться. Я вам гарантую. А ось також ще ворог вдарив уже мало того, що він б'є по енергетичній інфраструктурі, да і фактично знищив її. Ворог почав бити ще й по укрзалізниці. Є влучання. Без жертв Укрзалізниця функціонує і далі, але чи будуть такі подібні, що він цим хоче доказати? Повністю зруйнувати, і чи будуть ще подібні прильоти саме по інших об'єктах важливої для України інфраструктури? Ну пускай тогда стріляють по нашій железній дорозі свої мільйонні ракети, мільйони ракети, эти, мільйони з долара на Ви ж поніматі, що таке запустити «Іскандер»? Ну, как минимум 10 миллионов, а может и 12. Ракета Х-101, то же самое, где-то 12-13 миллионов долларов. Стреляйте по нашей железной дороге, лохи. Мы просто ее за 2-3 суток восстановим, у вас куча, вы потратите миллионов, а мы потратим на железную дорогу, ну не знаю, сколько там, 100 тысяч гривен. Ну, короче, ну это, пускай дальше стреляют, идиоты вообще, пускай, ни на что. Абсолютно, з нефті долари, скоро все закінчиться. Ну, і самое главное, Китай вже офіційно обявив, що дрони в Російську Федерацію слать не будуть. Угу. А, а ось от саме також хотіла вас запитати: як же ж а, зреагує і чи зреагує світ взагалі на те, що зараз відбувається в Україні? Слушайте, ми вже знаходимося, дорогі друзі, в, в такій ситуації, що организация обеспокоенных наций просто устарела морально. Она вся подкуплена Кремлем, Московией там, и всем. Ничего вообще не может решать. А поэтому, конечно же, они только могут там, нам посочувствовать, там, сказать, ну ладно, там, и при этом даже не отбить ни одной ракеты, летящей на Украину. Что они с успехом, наши западные союзники, делали для Израиля, которые отбили все ракеты Ирана, которые летели в его страну еще на поступах. Израиля был Израилю было сбито 90% всех ракет. А вот почему-то спокойно залетают все ракеты из России к нам, а поляки еще размышляют, сбивать на территорию Украины ракеты, не сбивать, то они сегодня а, собираются сбить, потом, а, нет, нет, мы этого делать не будем, иначе НАТО вяжется в эту войну. В общем, какая-то шизофрения западного мозга. Как говорится, Макрон в свое время сказал, что мозг НАТО умер. Я думаю, что да. А ось хотілося б повернутися ще до США Сполучені Штати Америки. Зараз дуже багато ходить ну, чуток, можливо, про те, що е, дуже скоро Сполучені Штати Америки розпадуться. Чи бачите ви таку перспективу? Якщо власне, прийде Дональд Трамп і його Верховний суд США. Я вірю, що все закінчиться вибором вибори в Америці. закончится тем, что будет решать Верховный суд США, кому отдать победу. Но ну, если он присудит победу Дональду Трампу, то Америка распадется. Будет гражданская война, и вообще будет там какая-то жесть уничижающая. Поэтому, если Америка все-таки одумается и в конечном итоге не выберет Дональда Трампа президентом, да, и суд не постановит так, как в 2000 году, выиграл выборы, если вы помните, да, вот, был Альберт Гор, да, он выиграл выборы, набрал намного миллионов больше, чем Джордж Буш, и был суд в штате Флорида по пересчету голосов, где должен был победить также Альберт Гор, если бы суд дал возможность пересчитать голоса, и суд дал такую возможность, а потом приостановил, и сказал, нет, пересчитывать не будем, и победу одержал человек Джордж Буш, который, кстати, организовал Войну в Ираке, при нем американцы вошли в Афганистан. Видите, как меняется история. А если бы был Альберт Горд? <laughs> Может, не было никакой афганской войны. Может быть, Саддама Хусейна никто не свернул. Да? А поэтому да, если Камала Харриса, а я уверен, что посчитает на выборах в ее пользу, что она, даже если она не выиграет выборы, но посчитает все равно, что она победительница, то, скорее всего, Дональд Трамп подаст в суд и будет с ней судиться. А уж как, что суд примет решение какое, будем посмотреть. Но если дело дойдет до Верховного суда, то Верховный суд примет решение в пользу Дональда Трампа. После чего может разразиться гражданская война. Дай бог, чтобы этого не было. И Камала Харрис посчитали в ее пользу с большим преимуществом и отрывом. Но это надо минимум 50, а лучше 100 голосов. Понимаете? Если будет разрыв 2-3 голоса, то, конечно же, это будет мечта и америка может развалиться после того как действительно значит будет судебные разбирательства и трампа объявят президентом. Угу. А ми повернемось до України теж так, як ви передбачали покровський напрямок. Збройні сили України починають трошки просуватися і повертати наші території. Чи є перспектива такого успішного просування і надалі на покровському напрямку? значить, Туди переброшена наша отчайна бригада. «Карадак». Це дуже мощна бригада. которые почувствовали порог в бою, ну, и они заменяют наших новобранцев. Понимаете, какая у нас была проблема, значит, там, возле Покровской, почему так враг неожиданно продвигался там, захватил просто прям мгновенно Новогородку, да, То есть, потому что там у нас были, были бригады составленные из тех людей, которые ТЦК ловило на улицах. Понимаете, в чем дело? Конечно. Там нету, не было людей, которые имели какой-то опыт военный, или нюхали, никто из них не нюхал пороха в бою, понимаете, в чем дело. И вот таких, такую бригаду из таких людей, которых свалила ТЦК на улице, да, бросили в бой. Ну, слушайте, конечно, они побегут, конечно же, они все оставят. Ну, слава тебе, Господи, ну, наконец-таки было принято самое верное решение, и наша группа «Города», конечно, будет сдерживать. Я уверен абсолютно, что значит Покровск мы не сдадим? Это, это стратегическая точка Украины, и мы будем там стоять до конца. Вот я вам уверяю, вот мой прогноз, дорогие друзья. Покровск мы не сдадим, а значит мы не сдадим выход на Днепропетровскую область, а на Павлоград и на Днепр. Ни в коем случае враг там не окажется. Ну, Вы знаете, я тут не могу вас не підтримати и впевнена, что этот прогноз, как и все інші прогнозы. Також буде здійснено, тому що влада всі ваші прогнози завжди здійснюються. Я нагадаю да. нашим підпис... я ж підгарів. Скажіть Нью-Йорк ми не, не, не видержимо, всього здадів. Ну так і збилось. Нью-Йорк сожалению, враг взяв. Ну то Нью-Йорк, який знаходиться в Донецькій області, хто не знає, то є такий гарадок іменно там. Угу. Я також нагадаю нашим підписникам, що якщо у вас є бажання замовити. Особистий астрологічний прогноз у Влада Роса. Контакти Влада завжди знаходяться у посиланнях під відео. І останнє питання Влади на сьогодні: повернення полонених. Дуже багато запитань від наших підписників, які чекають своїх полонених з полону, чекають обміну, чекають повернення. Чи планується от масове? повернення полоненных в осени. Че будет По всем вариантам я уже на своем канале, кто еще не подписался на мой канал Владрос уже говорил, что будут обменены вплоть до того наши прекрасные, значит, азовцы. Мы ждем их, значит, возвращения в Украину и под, под Рождеством, под Новый год эта ситуация состоится. Я уверен, что азовцы вернутся и они будут обменены значит, на новобранцев в российской армии, которые не обстреляны, да, которые срочники и пришли как бы ни за что воевать, ни, даже и без контракта, за ноль копеек и защищать эту ужасную российскую федерацию, понимаете, в чем дело. Так что жду, уверен, что к Новому году, к Рождеству наши, значит, азовцы будут в нашей стране. І ще попередження для українців. Ми вже проговорили з вами, що понеділки через п'янство і алкоголізм нашого сусіда-агресора є небезпечними для України. А чи є у вересні, от якщо взяти суто по астрологічному календарю от дати, які небезпечні? Не, ну, взагалі можна навіть не для українців, а можливо навіть для всіх людей. Ну, всегда как бы аура лунного затмения, вообще любого затмения, она опасна. У нас в этот раз будет 18 сентября, поэтому с 15 где-то по 21 сентября опасные дни. Лучше в это время не, не летать самолетами, не выезжать поездами. Ну, самолетами можно летать только за границей, понятно, да? Лучше, значит, не садиться за руль на дальние расстояния, не ездить, да. Поэтому как бы такая сложная ситуация. Ну и к нам подлетает комета в сентябре месяца, это всегда был бич божий, понимаете, когда прилетает комета, это что-то ужасное может случиться, сотвориться. Ну и, дорогие друзья, она будет очень большой звездной величины, то есть вплоть до того, что ее можно будет видеть невооруженным глазом на небе, яркость ее будет такая же, как утренняя звезда Венера там, или Юпитера, да, то есть очень большая звездная величина, и на самое близкое расстояние к Солнцу она подлетает 27 сентября, а к, значит, к Земле 12 октября. Но мы помним, что сочетание прилета комет, а всегда кометы приносили на Землю, так веровали древние астрологи, какой-то мрак, ужас могла там начаться какая-нибудь эпидемия, это могла быть и чума, и все что угодно, ну, либо какая-то взрыв или чего-то ядерного, как это произошло в Чернобыле, когда э, к Земле подлетела комета а, значит, Галея, и одновременно случилось лунное затмение. Так вот, у нас лунное затмение 18 сентября, и одновременно подлетает комета, а, значит, пока еще не имеющая названия, но она намного ярче, чем комета Галея. Ну, и самое главное, что э, вы же помните пророчество а, значит, Евгения Пригожина. Если мы взорвем что-нибудь ядерное, то мы сделаем на своей территории. То есть Курская область, Курщина, а также Курчатовская Аэс. Самая опасная точка для этой кометы и этого лунного затмения. Опасность, что они подорвут такие Курчатовскую Аэс в конце сентября, в октябре месяце. Цікаво, цікаво. Владе, дякую вам, що виходите на зв'язок. Дякую, що ділитесь своїми надзвичайно точними прогнозами і з нашими підписниками-підписниками каналу Ясно Бачу. А я всім дякую за вподобайку, за підписку на канал. Нагадаю, з нами на зв'язку був найкращий астролог України, і я не побоюсь цього слова світу. Влад Рос. до нових зустрічей!